Но основные работы, которые выполнялись в этом году, это все-таки, я считаю, устранение ямочности, то есть текущий ремонт, который проведен по городу. Практически на 95% городских улиц, по которым идет общественный транспорт, выполнен ямочный ремонт и где-то процентов на 80% сделана разметка. Это прежде всего. Теперь с прошлой недели мы приступили к основным объектам капитального ремонта и нового строительства. Начали с нового строительства, это более подготовленный объект, дорога по улице интернационалистов. Первый участок дороги 300 метров. В полном объеме дорожных работ, я имею в виду с разметкой, с установкой знаков и тротуаров, закончен. В принципе, он не является как бы оконченным объектом, но все-таки решает проблему процентов на 30 подъезда к данному микрорайону. Почему 300 метров? Потому что финансирование предусмотрено полностью на год в полном объеме по этому объекту, но так как деньги идут с госбюджета, пока с большими задержками, то выполнение будет делаться по мере их подхода. Теперь, что касается капитальных ремонтов. Сейчас мы уже приступили к капитальному ремонту улицы Линейной. Улица Линейная является объездной дорогой, идет в направлении Курского направления. Вот, поэтому мы ее берем первую. Сегодня уже проехала туда техника. Приступаем к установке недостающего бордюрного камня и планируем к концу недели первый участок от улицы Черка. До ä, проїзду железнодорожних перекриття асфальтобетонним покриттям в повному об'ємі. Крім цього, починаємо роботи по вулиці Баумана. Ну и есть такой средний ремонт, это улица Первомайская, будем говорить, она стоит в графике номер один. Но это не значит, что прекратятся работы по текущему ремонту, такие как Слободская, такие как Курская, вот Новомецкая и так далее, и так далее, те, которые стоят а, по графику. Но э, я бы хотел сказать, вот на обратном совещании э, прозвучал вопрос э, финансирования. Он действительно для нас архи важный, потому что э, все-таки есть определенные задержки, которые нам не позволяют э, своевременно закуплять э, материалов. Но надеемся, что все-таки ситуация поправится, и э, мы э, не выйдем с графиком выполнения работ, которые установила нам Минская рада. Улица интернационалистов, она как такого не выделена в отдельный объект, а идет как инженерная и сеть 12 микрорайона. Поэтому как такого сказать, сколько дорога будет стоить, я не могу, потому что сюда входят еще подъезды, съезды, освещение и так далее. И так далее. Примерно могу сказать, для окончания полностью объема работ, включая то, что мы уже начали по улице Новой, вот, если вы знаете, что туда входит и улица Новая, вот, где-то около 5 миллионов. В принципе, этой суммы нам достаточно, чтобы запустить движение по данному участку без проблем. Вот, и мы готовы выполнить, я думаю, что за полтора недели без особых даже таких напрягов. Вот, теперь второй вопрос, что касается, сколько выделено на капитальный ремонт. На капитальный ремонт двух объектов, это линейная и Баумана, выделено около 8 миллионов гривен. Кроме этого, на реконструкцию. Есть такая дорога по улице Римского Курсика, она связана с подъездом к вновь построенному кладбищу. Еще выделено около 3 миллионов гривен. Но пока эта процедура идет на стадии завершения заключения договоров, плюс авансирование и так далее, и так далее. Вот поэтому планируем приступить в лучшем случае к концу недели. thank mm -hmm. you